Здравствуйте, уважаемые жюри и участники конференции. Меня зовут Иванова Самана, мне 6 лет. Я воспитанница старшей группы детского сада «Митяр». Сегодня мой доклад «Натуральные соки». Здоровый образ жизни связан с правильным питанием. Одним из элементов здорового питания ребенка является питье соков. Именно в них содержится очень много витаминов, минералов и природного сахара, которые нужны для растущего организма. В наше время в магазине можно увидеть очень много соков. Чем же они отличаются от домашнего, натурального? Цель работы – определить натуральность сока. Задача исследования. Первое – поиск информации. Второе – сравнить, определить качество соков. И третье – делать выводы. Объект исследования. Разные магазинные соки и домашние соки. Предмет исследования. Витамин С. Ароматизатор и краситель. С давних времен люди знают, что фруктовые и овощные соки полезны для здоровья. Соки делят на 3 вида. Свежевыжатый, сок прямого отжима и восстановленный сок. Свежевыжатый сок делают с помощью соковыжималки и блендера. Сок прямого отжима – это сок, изготовленный из спелых фруктов и овощей, прошедшей пастеризации, разлитой в стеклянной тару. Сок, восстановленный сок. Это сок, изготовленный из сока и воды, который поступает при продаже асептической упаковки. Соки делают из фруктов, овощей и ягод, а также соки делают из трав и зелени. Эксперимент номер 1 дает определить витамин С. Для этого нам нужен окисленный йод. Если йод не изменил цвет, значит витамин С очень низкое. Эксперимент номер 2. Определить ароматизатор. До этого я нанесла немного сока на свой пальчик и немного стерла. Если кожа станет жирной, значит там есть ароматизатор. Эксперимент номер 3. Определить краситель. Для этого нам нужна сода. Соду надо добавить в сок. Если сок изменит цвет, значит там нет красителя. Вывод. Все соки из магазина имеют все свои минусы. Все 3 испытания прошел только один сок. Это сок бабушкин домашний сок из черной смородины. Поэтому эксперименту можно сделать вывод, что у домашних соков много витаминов, минералов, которые нужны для растущего организма. Спасибо за внимание.